коллектив очень большой ну, около 40 человек значит находимся в помещении как вы можете видеть очень тесно находимся ну в принципе все работают все работают как бы несмотря на все наши недочеты. Все работают как? Это а новое помещение? Да? да, ну помещение ИВС. А здесь помещение делалось не для нас. Здесь делалось помещение для э, именно дежурной части ИВС. А то, которое должно быть с наблюдением. То, которое здесь все было оборудовано. Под это дело, в принципе, и сейчас все каналы, все сети, все осталось на своих местах. Просто занимаем время, на мы пока не оборудован. ИВС не запущен полностью. Прежде всего, помещение, мебель. Ну, естественно, техника. Ну, техника сейчас дорогая. Ну, все зависит, все поэтапно. Будет помещение, будет что поставить, что поставить это Все весь личный состав 100% у нас это люди, которые прибыли с неподконтрольной территории. Ни одного человека, который здесь у нас, все прибыли с неподконтрольной территории. Есть у нас два человека, которые не семейные, но проживают здесь же в ВВС. В принципе, все снимают вдвоем, втроем, кто у не семейный, снимает жилье здесь. Ну, цены, как вы все знаете, в Украине на жилье. Ми повинні ще займати частину будівлі у Северодонецькому відділі поліції та орендуємо зараз будівлю, яку займала ОБ оригінальна. У зв'язку з тим, що їх реформували. Там невеличке приміщення, ось будівля там позаду вас знаходиться невеличка будівля, це де ми розташовані зараз. Близько трьох тисяч чоловік переїхало тільки на цю територію. А Значна частина залишилась. Скільки на жаль, там ну, я вам точно зараз не відповім, але близько у нас було на рахунок близько 10 тисяч, тисяч ну, шість, мабуть, залишилось співробітників там на тій території. Жильі дуже дорого. Сама тут, для співробітників поліції, ну, десь, ну щоб орієнтувалися від 2 до 5 тисяч в зависимості від условий і все остальне. При заробітній платі там От 4 там, до 6 тысяч, половину отдать на жилье, это очень дорого. Э, Несли предложение о том, чтобы рассмотрели, чтобы нам компенсировали как-то эти затраты. Ну, о материальном обеспечении, о транспорте, о всем остальном уже говорить не приходится.